Тысячи русских христиан шли в огонь ради Бога, хотя вера запрещала самоубийство. Почему так произошло и какие выводы мы можем сделать? В середине 17 века русская церковь оказалась расколотой. Реформы патриарха Никона, задуманные для исправления братов, вызвали гнев и страх. Одни приняли новые книги, другие увидели в них измену древней вере. Старообрядцы надеялись остановить реформы, но власть не отступила. Преследования усиливались, и вера в близкий конец мира росла. Им казалось, что зло окончательно торжествует, и мир обречен. Отчаяние привело многих к мысли о добровольном мученичестве. Сначала старообрядцы истязали себя постом и голодом, потом они стали топиться, резать себя, закапываться заживо. Самым частым и страшным стало самосожжение, которое называли гарь. Одним из первых массовых случаев считается самосожжение нескольких сотен старообрядцев в 1659 году в поселении Ветка на Печоре. Тогда преследования со стороны властей только начинались и были слабыми. Подписывайтесь, пишите комментарии и ставьте лайки. Что же толкало их на такое решение? Христианство строго запрещало самоубийство. Чтобы оправдать гарь, лидеры старообрядцев ссылались на вырванные из контекста места Писания. Они называли самосожжение крещение огнем и верили, что оно дарует спасение, как мученикам. В старообрядческих источниках говорится о тяжелых преследованиях, спасением от которых считалось самосожжение. Православная сторона не отрицала гонений, но считала, что их масштаб и характер часто преувеличены. Многие из них были спровоцированы самими старообрядцами через попытки переворота, восстания и искажения догматов. Старообрядцы старались выдать самосожжение за гонение. Они заранее сообщали властям или православным о местах, приготовленных для огня, а когда те приходили, закрывались и сжигали себя. Внешне это выглядело как причастность, а значит и вина тех, кто пришел остановить огонь. Самый жестокий указ против старообрядцев был издан в 1685 году, когда волна самосожжений уже достигла значительных масштабов. Он был направлен прежде всего против подстрекателей, предписывая им самим наказание сожжением. Массовые гари 17 века могли быть не только проявлением веры, но и реакцией на внутреннюю нестабильность общин. Радикальные лидеры воспринимали сомнения отдельных верующих как угрозу единству. Подобные случаи в мировой истории были и ранее. Например, еврейские зелоты в крепости Масада в 73 году, осажденные римлянами, предпочли смерть плену. Они убивали близких и себя, считая, что так сохраняют верность Богу и свободу. По словам Флавия, погибло около 960 человек. В наше время вынужденными формами протеста против власти остаются все те же голодовки. В большинстве случаев жертвами старообрядческих самосожжений были женщины, дети и пожилые люди, небоеспособные мужчины. Есть свидетельство, что радикальные лидеры давали участникам алкоголь или снадобья, чтобы снизить страх и боль, но это не было повсеместной практикой. Нередко инициаторам гарей удавалось спастись. Их поддерживали старообрядческие лидеры. Самый известный из них, протопоп Аввакум, благословлял самосожжение и способствовал их распространению. Он писал, что такие люди не самоубийцы, а самовольные мученики. Созванный церковный собор приговорил Аввакума и ряд видных старообрядцев к сожжению. 14 апреля 1682 года он вместе с единомышленниками был сожжен заживо за хулу на царя и церковное неповиновение. К концу 17 века через самосожжение покончили с собой около 20 тысяч человек. Если учесть, что население русского царства тогда не превышало 12 миллионов, это эквивалент примерно 250 тысяч человек по современным меркам. Среди фанатичных старообрядцев ходили даже речи о том, чтобы сжечь всю Россию. Крупнейшие массовые гари произошли в Нижегородском уезде в 1672 году около 2000 человек, в городе Романове и близ Пашихонья. Самое масштабное единоразовое самосожжение случилось в марте 1687 года в Палеостровском Рождественском монастыре, где погибли около 2700 человек. Были среди старообрядцев и те, кто выступал против гарей. В 1691 году состоялся заочный Поповский собор, на котором самосожжение осудили большинством голосов. По поручению игумена Досифея монах Ефросин написал критический трактат «Размышления о Писании о новоизобретенном способе самоубийств». В нем он фактически полемизировал с протопопом Аввакумом, которого старообрядцы тогда уже почитали как святого мученика. Ефросин утверждал, что участники самосожжений – самоубийцы и нарушают христианский завет. Церковь не может признавать их мучениками за веру и поминать после смерти. Он также писал, что подстрекатели гарям нередко избегали огня сами, чтобы воспользоваться имуществом погибших. В итоге старообрядцы поповского направления отвергли самосожжение. Их поддерживали радикальные беспоповцы, но по мере того, как сами радикалы сжигали себя, их число и влияние уменьшалось. Гари вновь начались при Екатерине Великой. Гонимые раскольники даже пытались возводить самоубийство
в религиозный догмат. Так одна группа радикальных филипповцев в 1742 году совершила массовое самосожжение, чтобы официальная комиссия не заставила их упоминать имя царя во время богослужения. Во время нового всплеска Гари в Сибирь прибыло много беспоповских старообрядцев и их проповедников. Они провозгласили самосожжение вторым нескверняемым крещением, обязательным для каждого, кто хотел спастись, поэтому в Сибири эта практика была более стойкой, чем в Центральной России, и продолжала существовать дольше. Крупнейшее самосожжение старообрядцев в Сибири произошло в 1700 году недалеко от города Тара, около современного Омска. Жертвами стали около 1700 человек. Это событие связано с наставником Даниилом. В XIX веке случаи индивидуальных самосожжений продолжались, хотя их уже чаще относили к обычным самоубийствам. В 1931-1935 годах в Вятском крае радикальная старообрядческая группа под руководством Христофора Зырянова довела до гибели около 60 человек через утопление, сожжение, голод и отравление. Поддержавшие самосожжение радикальные старообрядцы формально не отказались от этой практики. У беспоповцев не было формальных лидеров, способных высказать единую позицию. Однако на практике массовые случаи постепенно прекратились. Подписывайтесь на канал, чтобы узнать больше и не пропустить новые видео.